Всем привет и добро пожаловать в мой новый влог на этом канале. Сегодня я вам покажу самый лучший город в Штатах, по моему личному мнению. И это город Сиэтл, штат Вашингтон. Я уже снимала видео на своем канале про самый худший город в Штатах, и это оказался Лос-Анджелес. Кто не видел, обязательно посмотрите. Ну что, погнали смотреть со мной Сиэтл? Штат Вашингтон называют вечно зеленым штатом. У них это написано даже на номерных знаках машин, потому что деревья здесь зеленые круглый год. Сейчас январь, и температура ночью доходит до -3 градусов, а днем до +5. Зима здесь короткая, с декабря по февраль. Бытует мнение, что Сиэтл самый хмурый штат, и здесь мало солнца. Но это не так. В среднем в год здесь 152 солнечных дня. К примеру, в том же Санкт-Петербурге максимум 75 солнечных дней в году. Город очень быстро развивается и набирает обороты. Население 750 тысяч жителей, а агломерация более 4 миллионов. Также здесь находятся штаб-квартиры Amazon, Microsoft, Starbucks, Boeing и другие. Кстати, на видео сейчас сферы, которые построила компания Amazon для своих сотрудников. Внутри офис компании с уникальными тропическими видами растений. Сделаны они были для создания инновационного рабочего пространства, чтобы сотрудники Amazon были более креативными и сливались с природой. Как вам такое? Итак, первая наша точка назначения – это самый первый Starbucks, который когда-либо открылся в мире. И он находится именно здесь, в Сиэтл. Нужно, я так понимаю, встать в очередь, чтобы туда попасть. Сейчас все вам покажу. Пока стоим в очереди, можно немножко поизучать историю, посмотреть какую-то старую кофемолку. И также здесь продаются такие кастомизированные кружки с логотипом уже не новым, а до сих пор со старым логотипом Старбакса. Также здесь продается разный кофе из Эфиопии, из Мексики. И их местный кофе, который производится, я так понимаю, здесь. Скорее всего, где-то закупают и здесь обжаривают. I'm sorry. Меню здесь самое обычное, ничего такого прям супер выдающегося нет. Я взяла, как всегда, себе кофе-латте. Мне очень нравится их старый логотип бренда. Мне кажется, он какой-то более интересный такой, чем сейчас. А вы как считаете? Напишите мне в комментарии, вам больше старый или новый нравится? Thank you. Thank you. Вот это их... Thank you. Thank you. Вот это их новый логотип, а это старый. Взяла я себе кофе, и посмотрите, какая стала огромная очередь сзади меня. Вот, мне повезло как-то без очереди все это пройти. Кофе пробуем. Кофе, как обычный старбаксовский кофе. Следующая наша остановка с вами – это такая местная забегаловка, которая называется «Пирожки-пирожки». Вот, с 1992 года работает. Тут даже есть вегетарианский пирожок с перцем чипотл и рисом, вегетарианский с грибами, в общем, с сыром какие-то улитки, с песто, с картошкой. Вот есть такой, типа, картошка и мясо пирожок. Так, в руках у меня сейчас пирожок с сыром и картошкой. Сейчас будем пробовать. Что-то невкусно. Знаете, очень... Да, здравствуйте, птичка. Угу. Очень тонкое тесто, но оно такое сухое. Мне, конечно, не очень нравится. Знаете, сколько стоило? $7,7. Вот такой пирожок. Птицы выпрашивают у меня еду. Сейчас я вам покажу. Преследует меня. Говорит, что ты мне не даешь еды, Василина? Короче, мне пришлось переместиться в другое место, потому что птицы атаковали меня, еще начала летать чайка. В общем, я решила, что пора уходить. Вот. Надеюсь,
Я доем его до конца. Как вам мой улов? Пирожок и кофе Starbucks из самого первого Starbucks в мире. Напишите мне в комментариях. Мне кажется, что цена вообще неадекватная, конечно. $77 за пирог, ну такое. Чем же мне понравился этот город, спросите вы? Здесь чисто. Реально очень чисто. Жители заботятся об экологии. Разделение мусора везде, и они действительно следуют этим правилам. Комфортный общественный транспорт. В любую точку города можно уехать на хорошем чистом автобусе за $2.75. Также есть трамваи, монорельс, поезда и паромы. Кстати, посмотрите, как прикольно нужно попросить об остановке. Следует потянуть за веревочку, чтобы водитель услышал сигнал. Смотрите, какое красивое здание. Знаете, что внутри никогда не отгадаете? Фитнес-клуб. Город буквально встроен в лес. Нет ни одного района без деревьев или кустарников. Вся природа максимально была сохранена. Рано утром можно увидеть белочек, диких кроликов, енотов. Также мне нравится, что в любом спальном районе есть магазины, торговые центры в 10 минутах езды на автомобиле. Обычно в Америке ты живешь либо в спокойном районе на отшибе города, и до всего приходится ехать очень долго, либо ты живешь в городе с бомжами, грязью и криминалом. Когда я ехала в Штаты, именно такие я себе их представляла, как этот город, Сиэтл. В общем, мы отправляемся в маркет, который находится позади меня. Здесь есть, наверное, абсолютно, чуть не упала, абсолютно все и ничего. Вообще, он просто огромный, сейчас вы сами все увидите. Это такое помещение, где находятся разные галереи, магазины, еда. Чем-то напоминает санкт-петербургские маркеты. Согласитесь, чем-то похоже. О, круто. Я такое только видела в фильмах, когда тебе могут погадать. Такой автомат. Офигеть. Прикольно. А здесь шляпа из Хогвартса, которая предскажет тебе, на какой факультет тебя зачислят. Блин, как круто. Огромный ботинок наш на земле. Я думала, там что-то интересное будет. Также я нашла здесь трюфель. Это у нас какой-то местный, это местный белый, а это импортный черный. Вот так вот. Найти, короче, да, даже лисички он есть. В общем, найти можно все, что захотите. Конечно, как и в любом месте на Земле, есть свои минусы. Первое – это парковка. У города огромные проблемы с паркингом. Машины заполонили все тротуары, все парковки только платные, и мест на них абсолютно нет. Следующий минус я выявила больше для себя, так как я нахожусь непрерывно в машине 8 часов в день. На каждой заправке, в кофейне или аптеке есть туалет, и по законам штатов тебя обязаны туда пустить. Но именно в Сиэтл они всегда закрыты на замок, или предприимчивые работники вешают табличку, что туалет сломан, и не пускают тебя туда. В общем, здесь находится, наверное, самая отвратительная инсталляция, которую я вообще видела. Люди со всего мира приезжают сюда, чтобы приклеить свою жвачку на эту стену. Все фоткаются, всем нравится. В общем, выглядит это вот так. Ну, не знаю, на самом деле я бы не хотела сюда даже руками прикасаться и трогать, и трогать эти стены. Вот такое интересное у них времяпрепровождение, вот такая вот памятник жвачкам. Я не знаю, как это назвать. Инсталляция, что-то вот такое необычное. Вашингтон – это демократический штат, поэтому здесь есть множество программ для помощи малоимущим гражданам, чем большинство людей активно пользуются и живут за счет государства годами. Такие программы порождают бездомность и зависимых людей. Бездомные здесь, конечно же, тоже есть, но обитают они только на одной улице, потому что там находится социальное жилье, в котором они живут. Самые отчаянные живут в палатках на улице, но, если честно скажу, это единицы. При температуре минус 3 градуса, я вообще не знаю, как они выживают. В прошлый раз,
когда я была здесь, на этом месте, на этом углу, стоял мужчина. И, в общем, он что-то раздавал. И там к нему была, вот как сейчас, огромная очередь наркоманов. Ну, я вам сейчас поближе попробую показать. Ну, правда, мне страшно это, конечно, снимать. В общем, к нему была огромная очередь наркоманов. И здесь, вот он был вот здесь вот, а вот здесь вот, прямо за углом, они тут же употребляли. Вон они, вон. Да, вот прям очень хорошо видно. Вот им что-то раздают, в общем. И тут же за углом, вот здесь они употребляют вещества, и, в общем, их так пополам складывает. Это вот новый вид котиков. В общем, он вот так вот действует. В общем, здесь прям у них какая-то точка сбыта. Не знаю, надеюсь, сейчас со мной... Вон она прям стоит и уже употребляет. Ладно, я пойду, пока меня не накрыли здесь. Но справедливости ради, хочу вам сказать, только ты проходишь перекресток вот этот с этими ребятами, и тут же все чисто, красиво, и ничего такого нет. Я немножко не понимаю, почему местные власти и полиция ничего с этим не делают, потому что они собираются на этой точке каждый день, и, соответственно, как бы найти их не составит большого труда. И, в общем, почему ничего с этим не делают, мне непонятно. Напишите, какие у вас есть предположения, то есть почему бы, например, за это не сажать, за распространение. Кстати, хотела рассказать, что здесь дороги посыпают реагентом, точно так же, как у нас. Это реагент, он здесь разноцветный, он есть бирюзовый, фиолетового цвета. Ну и последняя наша локация на сегодня в Сиэтл – это снова Starbucks. Но уже не обычный, а Starbucks Reserve. Здесь вы можете отведать домашнюю итальянскую пиццу, изысканные десерты, кофейные коктейли, купить уникальные сувениры и узнать, как обжаривают кофе для самой популярной кофейни мира. Конечно же, я взяла попробовать сет из 3 видов эспрессо мартини. Это коктейль на основе кофе, кофейного ликера и водки. После таких маленьких рюмочек меня надо было выносить оттуда. Уж очень они были алкогольные, но очень вкусные. Всем спасибо, друзья, что досмотрели это видео до конца. Пишите свои впечатления о Сиэтл в комментариях.